Любимая. Подожди, подожди. Ты на ночь будешь носик закапывать? Ты что, хочешь мне сейчас сказать? Нет, просто я вчера проснулся, я думал, соседи сверлят, ремонт делал. Любимая. Подожди, я шучу, блядь. Ебать, помогите мне. Сегодня шучу. Тапком, зачем я же на таракана, блядь, похож или что? Тапками, на паука, что ли?